дядя. Ну давай, давай, позвездим. Я думаю, здесь не дрочер. Как здесь хотел зарепортить дрочеров? Я не знаю. Нажимаешь пожаловаться и кнопочку. Вот я, короче, да, вот думаю, я сейчас, вот скажем, мы с тобой будем разговаривать, после, после тебя будет, скажем, дрочер. Если я нажму, вдруг я тебе на тебя пожалуюсь, я же не хочу жаловаться. Ну, не жалуйся, ты сам откуда? Я сам с Техаса. Не, а родом откуда? Салматы? Да, ты казах? Нет, я с Казахстана. Ты не казах, но с Казахстана? Так, точно. Ты военный? Неверно. Ну, я понимаю, что ты в Техасе не можешь быть российским военным, но бывший военный. Ну я, ну, я, бы, честно говоря, это у меня попал вот этот 18-19 лет во время наших 90-х, то есть начала ну, начало 2000-х, и в армии был беспредел, и, ну, я не пошел в армию. А что ж, в десантном сидишь? То есть, держи меня ну, тепленький, тепленький с начесом. Тепленький, тепленький. Ну что ж, как зовут тебя? Меня Артем зовут. А меня Степан Андреевич. Приятно познакомиться. Ну вот, видишь, как хорошо. Артемка, скажи мне, пожалуйста, вот ты в Техасе, у вас республиканский штат. Я хочу высказать вам от всего российского народа глубокую благодарность и признательность за выбор Дональда Федоровича Трампа. Трампова. Трампова, да, Трампенко. Нет, Трампов, Трампова, Трампова, он не Трампенко, он... Тра это я. Трам -трам -трам Трампинскович. Да нет, он Трампов, Трампов, он наш человек, Трампов Дональд да, Федорович. Да, да. Как он mm -hmm. сразу, mm -hmm. а? Mm -hmm. Единственная беда, Тёма, раньше мы... Да, рас... слушай, я, я просто, я, я, я передам просто ему от вас. Да, это, да, да, обязательно. Степан... Подполковник Бондаренко Степан. Подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Степан Андреевич, Бондаренко, я передам ваши слова. Искренне благодарен таким, от, такому откровению. Конечно, конечно. Я передам, я, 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 я Димону, Дони Дони, я Дони передам. Обязательно. Ты еще ему скажи, что... Да. Он... Дони Да, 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 Федоровичу. Ты ему еще скажи, что надо продолжать в том же духе. С, Грин, да. с Гренландии, с Канадой, с Мексикой. Тут да, до да коля разгулялись. Скажи мне. А зачем? Ну, а, зачем? Ну, а в смысле Отбирать? зачем? С ну, а, ужна? а вот, скажем, смотри. Вот, скажем, Федорович э -э заберет, короче скажем, Мексику, а этих же людей нужно же кормить как-то. А зачем? Ну, можешь согласно ну, кормить понимаешь? бывших украинцев, которые станут русскими. Ну, я не знаю, а будут же, э, как скажем, э, терпеть э, те люди, которые, скажем, уже в России, скажем, там, э, за Уралом, знаешь, туда. Да когда нас э, это интересовало, Сибирь, э, Сибирь. Шибирь, ну, когда нас э, это интересовало? Главное, ну, чтобы Россия крепла. Чукчи. Ну, ну, а чё, а Чукчи не Россия? Чукчи уже ну, Россия. Чё Чукчих переживают? Ну, я знаю, не я знаю. Ну, так а чё у них переживать? Они, не, они, они не, же уже не, Россия. Ну, да, я имею в виду уже Россию, но скажем, окей, сейчас заберем, короче, Луганск-Донецк, так? К чему? До а, Киева, потом а потом до Львова. Да, потом там, да, ну, ну, но, но там уже, конечно, губы можно еще сильнее раскатать. Ну, если Доня будет действовать в том bueno. же духе, то чем они с нами воевать, Если бы хотя бы забрать правое, все правое побережье... Это уже, скажите, спасибо, Федоровичу от а... юха. Да не переживай, Тёма. Мы, во-первых, мы сначала разберемся с ними. Потом в планах mm -hmm. в планах, в планах у нас стоит Молдова. Потом страны Балтии. Uh -huh. А потом до Берингова uh -huh. пролива нам недалеко чего там три километра того пролива, Господи Боже mm -hmm. мой. А там сам знаешь, Аляска а, там. Э, а для чего? Там такие. А для чего? Ты помнишь флаг, э, герб Советского Союза? Ну да вот. Помнишь, что на нем было изображено? Uh... Весь земной шар. Весь земной Ну да. Вот цель наша. Uh, флаг в руки, <clears throat> а Доне спасибо. Назначим его губернатором Соединенных Штатов. Mm, да? Ну а как же, все-таки человек сделал mm. большое дело для нас. Большое дело, угу. самая сложная, как раз самая сложная ступень была именно Украина, потому что они готовы были сопротивляться, и пока вы им помогали, они сопротивлялись. Вряд ли, я думаю, будут сопротивляться французы или еще кто-нибудь. Возможно, на Аляске будет сопротивление, но не сильно мы туда чукчи пошлем, а чукчи с чукчами воевать вряд ли станут. А почему на Аляске будет сопротивление? Не будет, не будет. Я же ну не, я не думаю. В Техасе, в Техасе будет сопротивление. Зачем? Вот что, Попробуй, мы же братские народы, после всей той помощи, которую вы нам оказали? После всей той помощи, которую вы нам оказали. Мы же братья, мы вам свободу принесем, парни. Вы что? Попробуй кто-нибудь, я не знаю, дернись на Техас. Блядь, зачем? Кто зачем? Такое? Что значит? Мы не будем никуда дергаться. Мы придем с миром и все будет хорошо. Да? Ну, с миром, меча. да, с миром, с миром, э, с мечом. С каким мечом? Ну, а как сюда прийти? Ну, попробую, даже визу даже не получится. Ну, Канада 20 миллионов человек, из них 6 миллионов украинцев, которые будут уже в составе России. Ну, э, какое сопротивление? Никакого. Аляска – это чукчи. С одного берега пролива чукчи, с другого берега пролива чукчи. Чукчи с чукчами mm -hmm. воевать не будут? не будут. Вот тебе ответы на все вопросы. Mm -hmm. Коренной народ, да? Ну, скажем, взять Анкорич, там одни белые люди. Где? Анкорич. Ну, коренной народ же чук Самое Самый большой, сам... Ну, ну что-то типа азиат, блядь. да. Ну и что, ну азиаты, азиат, может, не фашисты какие? Ну, и там же столько же, сколько и чукча осталось а, в то же самое, Ну, вот и все, это может по добру, по миру. Везде русский мир построим. В Америке будет гореть по-русски. развитие плохо? Да. А. Ну вот, видишь, и я об этом. Я, об этом. Я, я знаю, что я знаю, что она не будет гореть. И, э, скажем, э, Россия никогда, ну, не сможет побить, там, не знаю, ну, противостоять Америке. Угу. На земле. Угу. Или на воде. На воде, и может и быть, и нет, а на земле, да, не сможет Америка противостоять России. Нет, почему? Даже не сможет. Вот, ну, скажем, если какая-то... Вы знаете? Смотри, если начнется, mm -hmm. на, на, знает какая-нибудь, понимаешь, что если какая-то война начнется, да, а, Он просто, ну, гипотетически. Война уже идет. В России... Ну, что здесь, я люблю, что не галкаюсь, что воевал, я хан, я вот просто если война какая-то гипотетически начнется, вот против, или нежели НАТО, или Америки, это начнется... Э, так Доня хочет выйти из НАТО, Артемка. Это начнется ядерно. Да даже просто, ну вот, говоришь Франция. Ну кто, даст в какой-то России оккупировать Францию или какую-то страну НАТО? Доня! Францию. Доня! Это Знато помимо... уже. Это это, это, да, это, видишь, понимаешь? Чтобы что ты понимал, Тема, Тём, может... чтобы может... ты понимал, Украина это две Франции, и ничего нормально, справляется Доня Доня со своей задачей хорошо справляется. За ну, что да, за что Украине... передай ему благодарность? Нету, нету ядерного оружия. Если бы оно было, и угрожало. У Украины главное, чего нет во Франции. У них это было. Пока вы их не заблокировали. Было. У них была воля к сопротивлению, воля к свободе. У французов этого нет. У немцев этого Но нет. У Украины, было, у Украины оно было. А вы и... нам помогли это побороть и сломать. В, в, да, когда было э, разоружение ядерного оружия, у, у, у Украина сняла. Но вы же наши союзники теперь. Ядерное. В борьбе с Украиной пока что. Ну, что так понимаешь. А как это понимать? Вы дали нам возможность э, вести активные наступательные действия на Курском, Харьковском, Донецком, э, Запорожском, Херсонском направлении. Это только благодаря дедушке Нет, Доня. Нет, нет, нет. Да. Нет, нет, нет. нет, нет. Да, Тема, а, да. Доня, Доня сказал то, что э, хватит войне. Ага, и а, поэтому а мы сейчас, то, и да, поэтому то, мы сейчас там, активно ну... пошли в атаку на Курском Запорожском, Херсонском, Донецком направлении, да, Харьковском. У меня уже, честно говоря, я вообще не хотел об этом, о войне говорить. Мне это не интересно. Я не благодарен. И вам за выбор да. правильный. Господи, я за него голосовал. И вот вам Спасибо. за правильный выбор. Ну, Спасибо. Разговор, честно говоря, ни о чем. Почему ни о чем? Я И, слова благодарности братскому американскому хочу... народу говорю, а ты говоришь ни о чем. Я хочу, ну да, но ну, там начинаешь говорить какую-то Францию, мы пойдем на Францию. Конечно, пойдем. Францию. нужно восстановить величие Российской империи. Ну как Доня на Гренландию, Мексику и Канаду, мы на Францию. Это просто, э, это просто, это просто бла-бла-бла. Понимаешь. В смысле, бла-бла-бла, мы ведем активные боевые действия на соседней земле. Какое бла-бла бла? Я офицер э, Нет, российский я, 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 я офицер виду, российской я, армии я, я и имею имею благодарю мотив. тебя. Я имею в виду Гренландию, у меня я Ну, бла-бла, бла, -бла, -бла а... про Украину сработало. Можешь, если, если ты офицер, э, офицер. И вот офицер, от имени всего офицерского тогда, корпуса. Ну, да, возьми, возьми, возьми оружие, да и защищай, или захватывай землю. Так я так и делал. Хочешь сказать, что ты боешься? Конечно. И, и вот прям сейчас... Вот, Прямо да. сейчас я с тобой разговариваю. Конечно. Или как ты думаешь, я должен а, на купе ну, сидеть э, все э, время? Нет, место на, нахождения. Белгород. Я ну, же тебе сказал, сказать. Белгород. Ты ни о чем не говорил? Бел... Бел... Ну, ну ты Белгород. мне не говорил. А, не говорил? Я знаю. Город Белгород. Белгород. Нет. Ага. Угу. Знаю, где Белгород. Спасибо. Вот я тебе говорю, спасибо, искренне, спасибо тебе и твоему народу. Ну что тут, ты, а ты наоборот. Ты вроде так хорошо начал. Ну, а чё? А сейчас начинаешь а м, чё, боковать. А, а что а, а я не знаю, а, а что не в Одессе? Ну потому что Одесса еще не занята. Но ничего, с вашей помощью мы ну, это сделаем. Вот надо забрать, вот, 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 забрать вот, весь правый берег, короче, и тут остановиться. Все забыли. И правый, и левый мы все заберем. Не надо, никогда не, не надо. Надо, надо тем. Нет, тем так и, не, и забыли Так надо. не работает. Мы одна из самых великих стран. На этой планете. Еще раз Еще раз тебе напоминаю. Да, вот, я тебе с... Еще а, раз напоминаю. А пацаны, а пацаны, понимаешь, пацаны умирают. Ну что Да. делать, одну, это же с война. Да. Ну что же что сделать война? А у тебя сын воюет? Обязательно. У тебя вообще дети есть, у тебя сын воюет. Обязательно. А прикинь его не ст... А прикинь его не станет. Так и тебя вот. не станет. мы-то все в рай. Мы-то имеется... все в рай, а все враги. В его, сдохнут. В его 20, в 19, 20 лет не, не станет. У меня сын воюет. будет в штабе. Служить. А он единственный, а он единственный. Вот, видишь, в штабе будет служить. Конечно. Конечно. Ты можешь. А вот остальные пацаны, которые гибнут на фронте, тебе их не жалко говорить. Выбор. Воевать, воевать, а воевать, твой воевать, выбор а твой выбор о чем воевать. говорит твой выбор твоего президента и поддержка захвата права левобережной Украины о чем говорит о том что тебе пофиг но вдруг стало страшно но стыдно не стало вот о чем она говорит ты меня понукаешь Слушай, тем что я выполняю приказы какая разница я -то тоже не украинец и. вопрос не в этом вопрос в том что ты меня Понукаешь тем, что я, выполняя приказы Верховного Главного командующего, отправляю парней на войну, а ты себя за свой выбор упрекнуть не хочешь. А ведь именно это твой выбор заставляет сейчас отправлять мне парней в бой. Ненужный бой, никому не нужный. Мне тоже. Но это твой Конечно. выбор сделал. И это твой выбор поджигает эту в войну. В смысле, мой выбор? Вот именно твой. Ничего смешного, Тима. Именно твой, ну, именно да. твое голосование сейчас отправляет в бой парней именно с российской стороны. Мы уже выдыхались, война бы закончилась. Но дедушка Донни взял и сократил разведданные, снял их. Да, что? Э, прошу прощения, разговор не клеится. Не клеится не, клеится, не клеится. А ты пойми, что это твоя вина. Куда ж тебе понять? Дегенерейшн плюс. Выбачься. Воно просто ну нехай забере лівобережну Україну, а не болтала тобі в роті нічого. Допомагаємо друзі війську, щоб такі паскуди не мали можливості в Сполучених Штатах і права голосу не мали.